Ребятки, всем привет! Рада вас приветствовать. У меня вечерок, и все ближе, время приближается к ужину. Я понимаю, что у меня ничего не готово. Ой, разморозилась у меня кусочек мяса, свинины. Начистила я лука. Ребята, что это будет? Сама не знаю. Вообще хотела сделать подливочку, закинуть все это, плюс морковь, закинуть все это в скороварку и приготовить. Но что-то мне пришла такая в голову идея, короче, сделать типа шашлыка, понимаете? Так, себя показывать не буду, бушусь я... Так, давайте с лука начнем. Бушусь я расхватилась. Короче, в общем, мы сегодня на самом деле были на даче. Я так замерзла, я так промерзла, хотя оделась я очень тепло, но так получилось, что я не ожидала. Еще такая, знаете, повышенная сырость, повышенная влажность. И как-то я продрогла до самых костей. Ребята, время 6 часов вечера, я до сих пор не могу... А мы приехали в обед с дачи. Я до сих пор не могу согреться. Ноги ледяные, руки ледяные. Вон кучу кофт на себя напялила. Это просто кошмар. Тут же насморк появился. Тут съездила, короче, Юля на дачу. Я говорю, нет, ну его нафиг. Единственное, что там, конечно, ждут дела, которые нужно сделать, попрятать еще перед тем, как пока снег не выпал, там то сделать, это убрать. Ну, в общем, не могу, не хочу, я не буду рисковать своим здоровьем. Я до конца еще не выздоровела, что я съездила на полдня и все, опять непонятно, что со мной творится. Думаю, ну его нафиг. Вот, но я чуть-чуть прям легла, полежала, пыталась согреться, и Альму себе в ноги туда затолкала, потому что Альма у нас горячая, как батарея. Я говорю, грей маме ножки, и все равно согреться не могу. Укрылась 3 одеялами, лежала, меня просто морозит. Думаю, не, надо вставать, готовить ужин. У нас есть в мультиварке приготовленная очень вкусная каша. Вот, лампа мигает, ребят, так лампу и не поменяли, нема времени. Лежит новая купленная лампа, не делали. Уже, может, завтра тогда. Вот. И что? И каша есть. Я вон сейчас пожарю мясо, типа шашлык. Побольше лука. Прям так полукольцами, не сильно мелко. И замариную, как я вот на шашлык примерно мариную, с добавлением, я имею в виду, уксуса. Специи с дачи привезла. Там как раз вон была для шашлыка. Специи, мясо прям в миску отправляю. Ой, мясо, господи, лук. Беру мясо, свинина. Ой, хороший лучок, хороший. И нарезаю на такие какие-то вот произвольные такие кусочки, не очень крупные. Ласа, что ты делаешь? Не трогает, камера стоит. Куда ты? Так, вот такие произвольные, разнообразные. Сейчас замариную. Особо времени нет там ждать, пока оно промаринуется. Постоит там минут 20, да и буду сковородку греть. Буду жарить. Лука побольше, будет нормально. С мамой позвонила, полялякала по телефону. Что лежала, думаю, ну что я лежу, надо вставать. О, мне звонят. Очередные разводники. Звонил Роман. Беспокою вас по поводу игры в казино. Думаю, какое казино? Как здрасте? Еще мне казино тут в моей жизни не хватало. У меня вся жизнь как рулетка. Он мне казино предлагает. Я трубку положила. Казино. Нам не надо. Играйте сами. Свои казинаки. Так. Что дальше делаю я? Нифига не делаю. Добавляю соль, перец, всякие вкусности, специи. Лас, подожди. Вкусности, специи. Так, соль есть. Перец есть. Уксус. Где у меня уксус? Блин, вы что, прикалываетесь? У меня что, уксуса нет? Эй! Ребята. Есть, слава богу. Думаю, да ладно, не может быть такого. Уксус.
А, он еще и новый, по-моему, не открытый. Так, ну поехали. Соль. Роман из казино. Перец. Роман из казино. Приправа для шашлыка. Романтический роман из казино. Так, я всю высыпаю, ребят, тут последнее уже. Вот. И добавляю уксус. Вот так вот крышечками отмеряю. Раз. И крышечка 2. Во. И теперь нужно хорошо перемешать. Но я это буду делать руками. Вы как хотите, а я руками. Вот так надо хорошо. Лук порассоединять. Вот, но смотрите, когда я буду обжаривать на сковородке, вот сковородка разогрелась, я налью немного растительного масла и повыбираю отсюда сразу только мясо, без лука. Ну, вот так вот. А лук здесь останется. Можно было бы заморочиться, отдельно мясо замариновать, отдельно лук, но это заморочливо. Поэтому я все вместе. Так, уксус обязательно. Сейчас понюхаю. Угу. Надо, чтобы уксус прям так в нос чуть-чуть как бы ударил, знаете. Нормально. Все, и минут 20 пусть постоит. И буду жарить. Оно быстро приготовится. Главное, чтобы сильно жестким не было, потому что я не знаю, что это за часть именно свинины, мною купленная и успешно лежала, которая в морозилке. Фиг его знает. Но это явно это не шея. Это что-то другое. Надеюсь, что не очень жесткая будет. Все, отдыхай. Только надо чем накрыть, чтобы ласка не запрыгнула. Все, ребята, сковородка разогрелась вместе с маслом. Теперь я выковыриваю отсюда мясо, ну, желательно без лука. Ну, что это такой интересный процесс, залипательный. И вот так вот раскладываю мясо по сковородке. Я думаю, у меня его немного, даже так одним слоем получится. Потому что если с луком сейчас положить, он будет гореть, как бы. И, правда, я мелковато лук нарезала. Ну, ничего, пойдет. И сейчас из-за уксуса она так пахнуть будет хорошо. Я раньше пользовалась этим, ребята, жидкий дым. У нас в бутылочках продавался. Вот. Он, что когда я работала в кафе, в баре, як назвать, вот, на кухне, то мы добавляли в некоторые блюда, шел этот жидкий дым. Так как у нас не было мангалов, обычная кухня в кафе, мы пользовались жидким дымом, и я дома начала себе покупать, пользоваться. А потом что-то уже начал так интенсивно в нашу жизнь внедряться интернет, и как-то что-то мне попалась статья, что там как-то я состав особо не читала. Ну, в общем, что это такая вредная такая штука, ужасно вредная, и я перестала его покупать. Но с ним, конечно, было классно. Жидкого дымка нальешь, это жидкость такая, на коричневого цвета. Вот, ну аромат такой, конечно, стоял, но больше, я даже, честно, и не знаю, продают его до сих пор в магазинах или нет, внимания не обращала. Ну, вот так вот в АТБ я, по крайней мере, его не видела никогда за последние годы. Так, еще чуть-чуть. Ну, тут еще нормально так мясо получится. На троих с головой хватит. Конечно, к такому шашлычку, к такому мяску лучше картошечки какой-то отварной. Но мы будем доедать ячневую кашу. Так, все. И вон сколько лука. Это потом я добавлю. Моя задача, чтобы лук обжарился совсем слегка. Чтобы он остался слегка такой хрустящий. Все, я жду. Мясо не трогаю. У меня как раз получилось одним слоем. Пусть оно хорошо запечатается, припечатается, прижарится. А только потом буду переворачивать.
Ну что, ребята, начала я перемешивать мясо. Смотрите, как оно поджаривается красиво. Прям так ароматно всю кухню. Очень пахнет. Слушайте, была сегодня на даче, привезла очередную банку компота. Кто помнит, да, что у меня проблемный погреб, и крышечки у меня вот здесь вот у основания, вот с этой стороны, они ржавеют, становятся ржавыми. Во-первых, вот эти крышки, которые в этом году я покупала в белый цвет, которые выкрашены, они изначально меньше ржавеют. И я попробовала способ, который мне зрительница посоветовала, одевать просто кусочек целлофана, клеенки, можно также бумагу использовать, даже может быть лучше бумагу, да, она будет дышащая. Но я вот такие вот пакетики, это хлеб покупаем, остается упаковка из-под хлеба. Я их собирала, нарезала на квадратики. Здесь же я использовала вот такую вот резинку. Обычная там для денег она продается, да. Денег нема, банки есть. Вот в упаковке их очень много, там штук 100, наверное. И вот так вот надевается, пакетик разравниваем, и все, банки в погребе хранятся. И что я вам хочу и могу сказать, что эти банки, которые я вот так вот сделала, вообще ржавчины нет. Я не знаю, видно вам или нет, как будто вот только-только она закатана, нет никакой ни черной плесени, что свойственно моему погребу. Вот здесь образовывается черная такая, знаете, как налет. Оно, конечно же, в банку не попадает, но это неприятная такая штука. Здесь все чистое, ребят. Компотик, черешня или... И, наверное, это вишня и яблоки, да. Я не подписываю свои компоты. Сейчас будем открывать, пробовать, пить. Но, в общем, способ с помощью клеенки и резинки мне понравился. Я буду в дальнейшем его использовать. Так, а мы возвращаемся к нашему шашлыку. Перемешиваем, жарим. Чтобы он прям такой румяный хочу был. Потому что, в принципе, луку много. Я в самом конце буду его добавлять. Луку много времени не нужно. О, я сейчас вот так вот сделаю, чтобы вам аппетитнее все это смотрелось. Лук там буквально 2-3 минуты и все. То есть в самом-самом конце приготовления. Вот. Такая вкусняшечка будет. Ой, ребята, попробовала. Так вкусно, кстати, вот это сочетание. Да, все-таки это не черешня, это именно вишня с яблоком. Это так вкусно. Что может быть вкуснее домашнего, натурального, настоящего компотика с ароматом лета? Здесь просто аромат лета. Что заметила, если я просто так вишню замораживаю или компот варю, допустим, из свежих яблок, он какой-то не такой. А вот именно вот так вот в баночке, он как-то так настаивается классно. И всегда вкусный. Продолжаю колдовать над мясом. Слушайте, ну, мне кажется, достаточно, да? Давайте еще одну минуточку, чтобы бочка прям так поджарились, как на костре. Как на костре. Кстати, продаются такие домашние электрошашлычницы. Вот. У меня такой нет, поэтому шашлык на сковородке не менее вкусный. Тоже вкусный получается. Главное, чтобы был хороший аппетит. А у меня он есть всегда. Все, ребятки, достаточно. Я уже буду добавлять лук. Смотрите, прям вот так вот весь. Вот. И... Сейчас я тут повышкрябываю. Ой, не с руки я вам загораживаю весь красивый вид. Давайте вот так вот поверну. Оп. Угу. Сейчас перемешаем. Вернитесь, пожалуйста, на исходную позицию. И теперь перемешиваем. Все это время у меня максимальный огонь. То есть я ничего не убавляю. Иначе оно у нас не пожарится, а сварится. Ну, на моей плите, на моей конфорке, по крайней мере. Поэтому огонь максимальный. Все, сейчас минуты 2-3 и готово. Ах, красота. Можно в конце зелени добавить, зеленью посыпать. Все, ребята, я отключила плиту, все готово, и лучок чуть поджарился, но при этом, то, что я и говорила, он остался слегка хрустящим. Вот так вот шашлык домашний. Представляем костерок, а кушаем со сковородки. Все, готово. Перекладываю в тарелочку. Вот так. Ой.
красиво. Смотрите, какая красота. Эх, кусочек лука упал. Хрустит. Классно. Так, ребята, моя закусочка пошла в ход. Моя закусочка. Свекла. Вместе с вами мы консервировали, заготавливали на зиму. У меня пока еще не зима, но уже начинаю открывать. Это удобно. Не надо варить свеклу, не надо заморачиваться. Раз, она у нас уже готова. Хочешь селедку под шубой готовь, хочешь любой другой салат. А я же делаю... Ой, вот, смотрите. Наложила, насыпала, что я сделала, свеклу. Вот. Но в прошлом году я как-то крупнее ее натирала, в этом году мельче. Ну, это такое, на любителя, кто как любит. И сюда я добавляю чеснок, но немножко чеснока. Это уже тоже кто как любит, кто-то по термоядернее любит, так, чтобы чесночково было ароматно. Я немножко чеснока. И можно заправить просто там растительным, не знаю, подсолнечным, оливковым, вернее, маслом. Я добавляю майонез. У меня лучше всего едят с майонезом. И причем даже Лена моя, даже дети некоторые любят, моя любит. Кушает такую свеклу. Ну и полезно, и вкусно. Вот так вот будет достаточно. Так, и еще осталось бабахнуть сюда майонезика. Будет вообще суперово. Можно так в прикуску, можно на хлеб, как на маску. И получается очень вкусно. Вот примерно так. И все это дело перемешиваем. Такая вкуснятина у нас получается. Раз, два. Я называю, знаете, гости на пороге. Почему так называют? Потому что если есть у нас разных вот таких вот консерваций наготовлено, то даже если у тебя внезапно пришли гости, ты открыл огурчики маринованные, либо квашеные помидорки, баклажанчики. Некоторые заготавливают салат, да, ну, с рисом. Я не знаю, капустные какие-то салаты. Вот свекольный салат. Что угодно. Можно подать на стол, и уже вроде бы как не пусто. Картошки отварил, и все, и нормально. Тушенку открыл, и стол накрыт. Так, я добавлю еще немножко майонеза. Вижу по цвету, что недостаточно. Вот так вот. Ну, такие закуски выручают порой. Все, готово. Закуска свекольная. Приятного аппетита. Вкуснятина. Все, и наш ужин, ребята, каша вчерашняя, которую я вчера в мультиварке варила. Ну, вчера она, смотрите, где моя вилка? Вот она. Вчера она была жидкая. А сегодня, насколько бы я ее жиденькой вчера не сварила, она прям расплывалась по тарелке. Все равно в холодильнике она загустела, постояла. Ну, такая, ну, все равно она такая вкусная. С луком и морковкой. Мясо шашлычок, а-ля шашлычок, да? Свекла, баклажаны домашние в томате, запеченные. Огурчики маринованные домашние. Капуста, правда, покупная, квашеная. Доедаем потихоньку. Все, ребятки, всем приятного аппетита. Увидимся завтра. Пока-пока.